Месяц живу во Вьетнаме, хочу сказать, что я здесь просто обожаю. Первое, это, конечно же, море. Я его вижу каждый день, но не перестаю восхищаться и удивляться, и восторгаться тому, что я здесь живу. Второе, что здесь мне очень нравится, это люди. Вьетнамцы сами по себе очень открытые, улыбчивые. Даже здесь мне постоянно, кстати, делают комплименты и говорят, что от меня очень вкусно пахнет моим любимым белым шоколадом. Третий пункт – это фрукты. Как же я обожаю местные фрукты. Я в день съедаю, я не знаю, мне кажется, килограмм манго и ананас. Таких вкусных фруктов я никогда не ела. На этом пока все. Вы пишите, что могу сказать еще интересного про Вьетнам.